Du trachtnest, als die Hedge schnellst du ab. Es gab den Arzt, du Smassel, du begegnest. Es pfeifen Punkt wie Keul bei dein Kopf. Die Regges. Die Regge uns batelt mit breiter Hand. Verwemmen voll der Krug, verwemmen Scherbele. Und wer es wird a reus von ihr mit Schand? Und wer a rein wird gleich in der Umsterbele? Всем привет! Сегодня у нас ветер, дождик. Погода, конечно, не веселая. Ну, попробую половить. Вот соседи мои стоят. Не знаю, что у них. Ну, посмотрим сейчас. Поехали. Похоже, якорь придется ставить. Что-то мне такое ощущение. Плавучий якорь надо ставить. Я вообще люблю, когда с первого заброса перехлёст. Это прям правильно. Перехлёсты должны быть все время. Если у человека воблер перехлёстывается, это прям сразу рыбалка. Сосед куда-то подался. Оп, ух ты! Поклёвка была. Вон там. Сейчас мы закинем туда, пока не отплыли. Да блин, как ты задолбал. Сейчас поставим без тройника на пузе. Ничего себе! Извините за это слово. Прям у лодки и хорошая. Ну ты запуталась так, что я тебя сроду не распутаю. Ну как-то так. Иди, иди, иди. Ну что, начало есть. Дальше попробуем. Когда она клюет, она и на один тройник прекрасно сядет. Тем более, что я не планирую ее брать, поэтому я не хочу, чтобы она там как-то сильно засекалась. Мне тут один из подписчиков прислал вот такую колебалку оригинальную с двумя тройниками. Я такой вообще никогда не видел. Ну попробую. Я даже не могу понять, она заводская или не заводская. Я таких вообще не видел. На ней вообще ничего не написано, ничего не нарисовано. Такое ощущение, что она самодельная. Хотя, может быть, и нет. А? Ну, две поклевки. Две поклевки, одну поймал. Молодец. А у Пашки что-то сегодня не заладило. Не, у меня первая поклевка была прям сразу на третьем забросе мимо. Потом вот перезаплыл, одну поймал. А я прошлую рыбалку тоже здесь ловил. Вот у меня вот здесь окунь очень сильно хорошо клевали вот тут. Да не, я просто хотел попробовать там. Почему? Потому что я не хочу отсюда видео выкладывать до соревнований никаких. Да. Понимаешь? А, да. Конечно, они сейчас все отслеживать будут. Так вот, поклевывает щука. Мелкая, правда, говорит. О, Господи. Какая мелочь.
Это ж ужас. Вообще мелочь, а не щука. Откуда у нас такая мелкая взялась тут? Ух ты! О, подруга. Ты сильно. Давай. Вот так вот. Как-то так. Не поранилась особо. Ничего, выживет. Подряд. На трех забросах двух щук взял. Ну вот еще разочек сплавлюсь. А то что тут уже какая-то активность, народ начал подтягиваться сюда. Оп, ударчик был, наверное, окунь. Такой коротенький. Тык. Тычок. Это обычно так окунь тыкает. Мне тут человек в комментах писал, говорит, лучше всего это рудра. Говорит, я рудру, вот прям рудры в твоих местах ловил. Я говорю, рудры ты в моих местах не проведешь ни разу. Он, я проведу. Не знаю, что тут, где тут рудру проводить, глубина 1.30 м и трава на дне. То есть рабочей поверхности тут вот, полметра. Я вот из принципа копию кидал вот эту, ну, 2-3 раза дернул, и трава сразу. И что толку от этой рудры? Карася я веду и нигде не цепляю. А эту я после 2-3 поддергиваний уже тащу с полной травы. И даже с учетом того, что я спиннинг вверх держу прям очень сильно. Вон он. Вот она. Фух ты, сошла. Дайте-ка я якорь кину, ребят. Вот интересно, ей что тут, медом намазано, что ли? Я вот не пойму. Вот именно в этой точке. Но опять же, это вот сегодня. Завтра может ее тут и не быть совершенно. Не, ловить якорь это не мое дело. Я привык. Опа, вот она. Шестая поклевка. Я привык ловить сплавом, ребятки. Какая ты мелочь. Ну, давай, сойдешь сама. О! Вот так вот. Я же говорю, я привык ловить сплав. Мне больше нравится. Я же говорю, она сегодня активизируется. Сегодня погода поменялась. Вот. Пасмурно. С утра всю ночь шел дождь. И у щуки появилась активность. Какая-никакая. Ну что, надо заканчивать это избиение младенцев. 6 поклевок, 5 поймал. Ни одна щука не пострадала, всю выпустил. Места засветил, конечно, в тех, в которых я ловлю. Конечно, местные все, кто наши, все узнают. Но я это видео не буду выкладывать до соревнований. Потому что пусть сами ищут свою щуку. Вот так вот, а я поплыву домой. А засеем, пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки, ставьте все, что угодно. Я погнал, пока. Фу, дэ регалах, дэ реги, у дэ шней. Ди грой сезон, ди штерглах, ди клейнечки. Ун вахн
west du jorn lang in wei, a sochen wei, a son kumme deine Regge so die einzige.